26 апреля 1986 года изменило ход истории человечества. Катастрофа, которая обрела всемирный масштаб, стала одной из самых страшных техногенных аварий в ядерной энергетике. Прошло уже 36 лет спустя тех кошмарных событий. И, к большому сожалению, как показывает практика, история забывается, либо искажается через призму времени так, что события могут приобрести иной смысл. Однако мы совсем забываем, что знание истории помогает нам сделать тот или иной вывод из прошлого, чтобы не допустить тех же ошибок, только в более широких масштабах. По большей степени история – это книга, прочитав которую, меняется наше мировоззрение. И как у настоящей книги, у нее есть свои главные персонажи, без которых бы этот рассказ не получился. Чернобыль – это своеобразная страничка книги, хоть и трагичная, и у нее тоже есть свои герои, о которых надлежит помнить. Сегодня я расскажу про 3 человек, без самопожертвования которых мы бы сейчас, возможно, не сидели здесь. Вы бы не смогли смотреть этот ролик, а я бы не смог вам рассказать эту историю. Добро пожаловать на канал «История только факты» и приятного вам просмотра. Час 23 минуты. На ЧАЭС прогремел сильный взрыв. Тогда еще никто не понимал масштабов происходящего. В том числе этого не понимали и пожарные, которые выехали на вызов. Они думали, что это обычный пожар, но это было, увы, не так. Последствия были трагическими. Тушившие пожар были сражены острой лучевой болезнью. Они были первыми, кто испытал на себе катастрофу по-настоящему, и, к сожалению, не последними. От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия. Погибли 2 человека. Госпитализировано всего 197. Из них 49 покинули госпиталь после обследования. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. На борьбу с этим кошмаром вступили одни из самых выдающихся ученых СССР, в том числе и Валерий Алексеевич Легасов. Валерий Алексеевич Легасов. Советский химик-неорганик, доктор химических наук, профессор. Действительный член Академии наук СССР. Был членом правительственной комиссии по расследованию причин и по ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, за что в 1996 году посмертно удостоен звания Героя России. Однако до конца понять всю проблематику с первого раза не удалось. После первого взрыва нависла угроза второго. И самое страшное, что для предотвращения этой трагедии нужно было отдать в жертву нескольких человек. Пожар на атомной электростанции был практически потушен. Однако ядерное топливо стало разъедать бетонную подушку и грозилось попасть в бассейн с водой. Если не откачать эту воду, то должен был прогреметь взрыв неимоверной силы. Соприкосновение раскаленной массы ядерного реактора с водой должно было выбросить в атмосферу огромное облако радиоактивной воды и пара. Это был бы конец Восточной Европе. Откачать воду с помощью затворов не представлялось возможным, так как АЭС была разрушена. Откачать воду можно было только вручную, и для этого нужно было 3 добровольца. Зачем нам это? Ради 400 рублей? Миллионы погибнут. Если вам этого мало, я вам не поверю. Ананенко. Беспалов. Баранов. И они нашлись. Инженер Валерий Беспалов, его коллега Алексей Ананенко, начальник смены Борис Баранов стали водолазами-добровольцами, которые должны были выполнить миссию, прекрасно зная смертельную опасность. Они понимали, их ждет запредельное облучение.
По предварительным подсчетам, они должны были умереть от острой лучевой болезни через неделю. Однако этот факт наших героев истории не пугал. Спустившись вниз, группу ожидала кромешная тьма. Группа имела фонарь, благодаря которому они ориентировались в темноте. Они старались не приближаться к зоне радиоактивного поражения и обходили его окольными путями. Ребята без проблем смогли дойти до затворных кранов. Спустя несколько попыток затворы открылись. Подводная экспедиция закончилась успешно. Потребовались целые сутки, чтобы вся вода вылилась из резервуара. Катастрофа была предотвращена. После успешной операции случилось чудо. Как уже было ранее упомянуто, все 3 человека должны были умереть через неделю от острой лучевой болезни. Однако ожидаемого результата не случилось ни через неделю, ни через год и ни через 10 лет. Участники подводного похода живы и поныне, за исключением Бориса Баранова, который умер от сердечного приступа в 2005 году. Инженер Валерий Беспалов проработал на Чернобыльской АЭС до самой пенсии и уволился в 2008 году. Алексей Ананенко в настоящее время здравствует. Сейчас он глава Украинского ядерного форума. И, видимо, где-то там все-таки есть справедливость, и герои получили вторую жизнь за тот поступок, который спас современному поколению жизнь. Подвиг, который заслуживает высокой похвалы и уважения, к большому сожалению, некоторым неизвестен. Мы не должны забывать, что если бы не эти люди, то нас бы здесь не было. Мы должны понимать, что эти люди шли на этот поступок не ради денег и славы, а ради людей и своего Отечества. Совесть, помощь товарищу, товарищам, своему Отечеству были мотивацией для этих людей. И ведь именно эти качества и забыли в наше время, их не помнят. Они являются ценностью и диковинкой в наше время. Так, может, нам стоит переосмыслить наши взгляды и, наконец, понять, что герои – это люди, которых можно назвать по-настоящему людьми. И чем скорее мы это поймем, тем будет для нас лучше. Наши отцы-командиры, вот одним из, я считаю, лучших и крепких отцов-командиров был Борис Александрович Баранов. Он когда здоровался, аж кости трещали у меня на руке, насколько он был мощный человек. Такой кряжестый, невысокого роста, неполный, такой жилистый мужик. И вот всю аварию, организация труднейших, планирование сложнейших задач, руководство, сколько там в смене было, несколько сот человек. В таких тяжелых, нестандартных условиях эти люди справлялись со всеми поставленными задачами, рисковали здоровьем, жизнью. И все ради государства, для государства, для людей. Никакой личной выгоды. Вот что интересно, там зарплата и все. Ничего больше не брали себе. Волокли на своих плечах вот этот страшный груз.